Прошедшие праздничные дни 9-10 мая порадовали желтоводцев насыщенной программой культурно-массовых мероприятий, среди которых традиционные соревнования по мотокроссу заняли почетное место. В нынешнем году это спортивное мероприятие всеукраинского значения подарило зрителю массу положительных эмоций. Для знатоков желтоводской мототрассы в очередной раз азарт перед преодолением хоть уже и знакомой, но серьезно подготовленной мототрассой в районе Балка-Терноватая и отвечающий всем требованиям правил соревнований по мотокроссу, преодолел страх перед прогнозируемой дождливой погодой и немалым расстоянием к непосредственному месту соревнований из разных уголков нашей страны. А для тех, кто впервые преодолевал километры на железном коне в желтых водах, трасса стала приятным сюрпризом. В прошедшем мотокроссе взяли участие 89 спортсменов, как профессионалов, так и любителей, из 25 городов Украины. Кроме участников из «Желтых вод» и нашего региона, также были гости из столицы, областных городов, представители Харьковской, Полтавской, Черкасской, Сумской областей и даже Донецкой, из города Славянска в этом году организаторы соревнований как и всегда подошли очень ответственно к проведению спортивных состязаний по мотокроссу. начал подготовительное мероприятие еще в конце предыдущего в декабре месяце было совещание в исполкоме совместно с высшим руководством нашего города и елена молок я предложил чтобы как как бы организовать это все и молок Традиции, сказала, нарушать не будем. И решили все исполком, что будем на 70 лет нашей победы провести мотокросс, посвященный именно Дню Победы. Вот. Ну и благодаря совместным действиям Местной Рады, лично мэра, вот всю организацию мы провели. Да, мы сейчас вступили в ассоциацию мотоспорта. Вот. И на будущее планируем ассоциация как бы, развития именно молодежного кросса. Вот. И планируется на будущее именно с европейским мотокроссом. А на следующий год пригласить уже некоторых молодежных с Европы. Трассу, конечно, мы просим мэра, просим исполком. Будем просить ну, хотя бы метров на 500 удлинить, чтобы был под европейский, именно нам не хватает этих 500 метров. У нашего клуба есть ассоциация, которая, ну, не буду говорить, но обещают нас спонсировать и поддерживать в финансовом отношении. Обещают нам еще пару мотоциклов для молодежки. Именно будем развивать 65-85. Ну, будем ждать, один есть уже. Я надеюсь, что все-таки будет и поедут наши малыши. Самому младшему мотокроссмену нынешний гонок Артуру Ляшенко из Славянска исполнилось всего пять лет. Самый старший участник соревнований – 65-летний Леонид Гудимов, представлял город Кривой Рог. Именно этим спортсменам было дано право поднятия национального флага. Парад всеукраинского мотокросса принимает организационный комитет во главе с головой города Тарасенко Василь Вениаминович, спонсоров всеукраинского мотокросса, заместителя генерального директора Восточного горного обогатительного комбината Юрия Анатольевича Шмелева, спонсора Валерия Александровича Коноплева, представители областного Днестр-Энерго. Слово предоставляется главе города Васильевич неминович Тарасенко. Добрый день, уважаемые желтоводцы! Уважаемые гости города и наши основные, скажем так, ведущие сегодняшнего дня, это наши спортсмены. Мы рады вас приветствовать на нашей земле казацкой горняцкой славы в шановном городе Желтые воды. Сегодняшний кросс посвящен великой победе нашего народа. Я с большим удовольствием хочу поблагодарить генеральных спонсоров Восточный горно-годительный комбинат в лице директора Сорокина Александра Геннадьевича, профсоюзный комитет Восточного горного годительного комбината в лице Филиппова Бориса Николаевича, а также нового нашего спонсора ООО «Днестр-Энерго» в лице директора Иванова Дмитрия Станиславовича. В частности, «Днестр-Энерго» мы им благодарны за то, что сказать, они помогли в приобретении мотоцикла для желтоводского участника. И, я думаю, в дальнейшем мы будем развивать с этим предприятием мотокросс в городе Желтые Воды. Что хотелось пожелать мирного чистого неба, благополучия, ну а нашим участникам э, хороших стартов и пусть победит сильнейший. Слово предоставляется заместителю генерального директора Восточно-Горного комбината Юрию Анатольевичу Шмелеву, одного из ведущих спонсоров нашего мотокросса. Добрый день участники соревнований, зрители и приглашенные. Восточный горно-обогатительный комбинат не зря выбрал для спонсирования этот вид спорта, поскольку считает, что люди, которые им занимаются, смелые, отважные и бескомпромиссные. Собственно говоря, и такие же работники работают на Восточном горно-обогатительном комбинате, поэтому наш выбор был отнюдь не случайен. Поздравляю вас с праздником, 70-летием победы Великой Отечественной войны и желаю участникам захватывающей борьбы и всего самого наилучшего. Пусть победит сильнейший. предоставляется областного Днестр-Энерго Валерий Александровичу Коноплеву. Добрый день, дорогие друзья. Добрый день, жители города. Добрый день, участники соревнований. Хочу прежде всего вас поздравить с этим красивым праздником, открытием его. Наше предприятие оказало помощь в приобретении мотоцикла для команды города. В дальнейшем тоже будем оказывать всяческое участие и помощь для молодого подрастающего поколения, которое своими спортивными достижениями будет прославлять наш замечательный город. Наше предприятие также является учредителем предприятия компания «Энергопрогресс», которая взялась за тяжелый проект восстановления вашей Желтоводской ТЭЦ. В мотокроссе участвовали мотогонщики в восьми классах. Мотоциклы с двигателем объемом 50, 65, 85 кубов. ЧЗ, любители, ветераны, опен и мотоциклы с колясками. Открывали соревнования самые юные участники мотокросса – братья Ляшенко, Артур и Тимур из Славянска и Игорь Шатковский, представляющий спортивный клуб «Терновской» в классе 50 кубических сантиметров. Во всех восьми классах лидеры гонок обозначились практически с первых секунд заездов. Но в спорте до самого финиша нельзя стопроцентно назвать победителя. Поэтому в этот раз также не обошлось без курьезных моментов. Для киевлян на мотоцикле с коляской неудачный подъем и съезд с трассы сыграл решающую роль заезда. Хотя надо отдать должное профессионализму столичных спортсменов. Уступив больше круга своим соперникам, мотокроссмены по итогам гонок все же заняли почетное второе место, отдав победу нашим землякам из Днепропетровска. Кстати, на трассе имели место и другие съезды, а также падения мотоциклистов. К счастью, без серьезных повреждений. Спортсмены с честью справлялись с трудными участками дороги и все же преодолевали финишную прямую, не сходя с трассы. i'm not. here особенностью этого мотокросса, безусловно, стало участие в нем женщины, единственной в этих гонках, кстати, из Днепропетровска, что еще более приятно. Мужеству этой хрупкой женщины могут позавидовать и крепкие мужчины. Для Татьяны Горащенко, частного предпринимателя, мотогонки – хобби, которым она серьезно увлекается вместе со своим мужем Василием Колесниченко. И за 10 лет соревнований на мотоцикле с коляской у Татьяны были и травмы, и падения. В «желтых водах» днепропетровские спортсмены приняли участие впервые. И, к большому сожалению, с неудачного заезда. На первых секундах после старта наши земляки, пытаясь вначале обойти соперников, потеряли равновесие, которое в этом классе в большей мере зависит от участника, находящегося в коляске вследствие чего Татьяну силой выбросила с мотоцикла. К счастью, участница не сильно пострадала. И пара, несмотря на неудачный старт, по результатам гонки смогла войти в пятерку лучших. Первый муж, наверное, был, да? да, он, он сначала ездил с братом, потом брат вышел. А я вот ждала, когда освободится это место. Ну и какие эмоции? Мне не страшно. Вот как женщина, такой экстремальный вот вид. Но вы знаете, лучше такой вид, чем сидеть на диване и говорить, боже, как все плохо. Здесь все хорошо. Каких успехов вы достигали вот, ну, на уровне соревнований? Какое место может быть самое высокое? Вот какой ваш был наибольший успех? В Молдавии, по-моему, выигрывали гонку. В России были третьими. Здесь третьи по Украине. Ну когда, когда, как? На Европу ездили. Вы знаете, в этот, в этот спорт надо идти зрелым человеком, осознавая, чем это чревато, потому что, потому что, ну, вы, в принципе, в первом заезде видели, чем это чревато, да? То есть, то есть я нормально отдаю себе отчет о травматизме и, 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 и так. Ну, в этот раз нет. А бывали, Ну, конечно, бывали. У вас замечательная публика, замечательная трасса. Вот я на этой трассе первый раз. Ну, мне, мне, понравилось. Большое спасибо организаторам. Просто супер. На самом деле супер. Спасибо, публика. Замечательно. Вот, наверное, одна из самых Татьяна Горащенко и Василий Колесниченко заняли четвертое место в классе мотоциклы с колясками. А Днепропетровская гонщица стала безусловным призером зрительских симпатий. По общим итогам мотосоревнований победителями стали – Тимур Ляшенко, город Славянск, класс мотоциклы 50 кубических сантиметров. Александр Пескунов из Краснограда в классе 85 кубических сантиметров. Кременчукский мотокроссмен Сергей Диденко возглавил пятерку лучших в классе Open. Среди любителей на первом месте оказался наш земляк из Александрии Алексей Сандул. Лидерами гонок на мотоциклах с колясками стали днепропетровчане Дмитрий Кисиль и Алексей Тихонюк. Желтоводский спортсмен Владимир Евтушенко занял почетное первое место в классе ЧЗ. Среди ветеранов от 50 и старше первым пришел к финишу и увез призовую медаль в город Кременчук Александр Скирдан. Наш ветеран, мастер спорта Василий Артюхов, чуть уступив призеру, занял второе место в этом классе. Роман Головко из Комсомольска стал первым в классе 65 кубических сантиметров. Всеукраинский мотокросс в этом году из-за финансовых вопросов был под реальной угрозой срыва. Поэтому от имени зрителей огромная благодарность за яркие зрелищные соревнования всем многочисленным спонсорам, которые внесли свой посильный вклад в организацию и проведение спортивных мероприятий. Наши поздравления победителям, а всем участникам мотокросса пожелания спортивных достижений и дальнейших успехов.